900 лет отделяет нас от явления, которое в отечественной науке иногда называют атрарской трагедией или катастрофой. В средние века этот город занимал особое место в регионе, в котором находится нынешний Южный Казахстан. Давным-давно здесь была столица территории, называемой округом Фараб или Атраром. Это был торговый узел на пути с запада на восток. За несколько веков город разросся, превратился в культурный центр. Он повидал многих правителей, мыслителей, военноначальников. Мы находимся на стратиграфическом раскопе городища Атрар, расположенном на основном бугре, в северной части основного бугра, так называемого Шахристана. Раскопки на данном раскопе ведутся уже много лет. Целью этих раскопок на данном является выявление стратиграфической ситуации, то есть их выявление культурных напластований. Здесь раскопки ведутся по проекту археологическое изучение Атрара и Атрарского оазиса от Казахского научно-исследовательского института культуры. На данный момент мы находимся уже на слое X-XII века, то есть общая глубина от дневной поверхности около 6 метров. За это время было выявлено более 8 культурных слоев. Мы на данный момент находимся на X-XII веке, то есть именно на уровне этого на этом уровне было выявлено очень много различных находок. Наиболее яркими из них мы, наверное, можем назвать детали керамических унитазов, туалетов. Вот. Также в мусорных ямах было обнаружено большое количество различных, практически целых кувшинов, чаш, богато украшенных растительным и геометрическим орнаментом. Была обнаружена чаша с изображением птицы, довольно-таки яркая, богато украшена различными орнаментами и цветами. Во время раскопок было обнаружено несколько каменных ядер от камнеметных орудий, которые, вероятнее всего, попали сюда во время очередной осады города. То есть город претерпевал очень множество осад, и нам об этом свидетельствуют различные слои пожаров и исторические источники. Наиболее интересные находки, выявленные в полевом сезоне этого 2018 года со стратиграфического раскопа. Здесь находки в основном датируются с XI-XII веком, ну, есть некоторые X, то есть ранние, которые, вероятнее всего, сюда попали из мусорных ям. Точнее, нужно сказать, конечно, это 90% этих находок были выявлены в ходе расчисток мусорных ям. Ну, то есть характерно для городов Южного Казахстана, средневековых городов Южного Казахстана. Вот, ну, естественно, из этого всего в первую очередь, наверное, необходимо будет выделить вот эту вот чашу поливную, очень интересную, то есть прямо такую вот. Мы видим тут изображение птицы, то есть это ранняя, типичная караханитская чаша, которая датируется обычно X-XII веком. Ну, это является очень довольно-таки редкой находкой. То есть, она явно займет место в музеях, достойное место в музеях, на экспозициях музеев. Также из интересных находок здесь можно выделить, естественно, это протомы, очага алтаря, это такие культовые детали, тоже характерные для Атрара вот этого периода. Вот тут есть такие прочерченные изображения. Также интересной находкой можно назвать вот это вот керамическое изделие. Это в виде что-то культовое явно, раннее. Это такая чаша на 3 ножках. Сохранилось, правда, 2, но была еще 3. Это довольно-таки ранняя вещь. Вот встречается на Каратыбе, на раннем городище Сауран. Были обнаружены в прошлом году. Тоже довольно-таки редко ее можно отнести, может, даже к гунскому, какому-то кангюйскому периоду. То есть такая интересная вещь достаточно.
Ну, Атрар — это так называемый наш бренд Казахстана. Он один из наиболее посещаемых объектов туристических. То есть ежегодно все больше и больше этот археологический объект посещает людей, о нем узнают люди. И приезжает очень много из-за рубежа, из Европы, из Америки, чтобы посмотреть